Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – гостиниця «Курс». Маршрут номер 9. Привет, друзья! Меня зовут Илья. Гостиница «Курс». Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – проспект Янки Купалы. Троллейбус накіровується по маршруті номер 9 Белтопас и Волокно. Янки Купалы. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – проспект Донского. Троллейбус накіровується по маршруті номер 9 Белтопас и Волокно.